Итак, кто первый задает вопрос нашему герою? Меня зовут Костя. Почему вы такой худой? Костя, иди Спасибо. Здравствуйте, Александр. Меня зовут Женя. Чем вы похожи на папу, а чем на маму? Я не знаю. Вы бросили театр уехали в Америку, и, и вернулись опять в Россию. Скажите, почему? Мне было 25 лет, и мы умотали чем это было весело? Эта страна очень хорошая, очень правильная, очень, наверное, здорово устроенная. Уехал я из Америки, вернулся в Россию по глупости. Здравствуйте, Александр. Меня зовут Настя, из Няндамы. А после какого вопроса вы можете встать и уйти? Что? А после какого вопроса вы можете встать и уйти? You